Здравствуйте, все. Да. Доброго дня. Всіх шанов... шановних присутніх вітаю в кризовому медіа-центрі Херсон. Сьогодні ми зібралися на прес-конференцію прес кіноподії року, «Кіноджем-2016», фестиваль короткометражних фільмів. Наші спікери це Устин Данчук, член ініціативної групи Перша Херсонська кіношкола та Андрій Польшин, також член ініціативної групи Перша Херсонська кіношкола. Тож, будь ласка, запрошую спікерів презентувати свою тему. Здравствуйте. мы тут все знакомы хорошо, поэтому можно чуть более чуть расслабиться. И, собственно, мы вкратце расскажем про наш проект, про который вы так, наверное, большинство из вас все знаете. Проект называется «Киноджем». Это фестиваль короткометражного кино, направленный на то, чтобы активизировать кинотусовку города Херсона, активизировать как молодых начинающих режиссеров, так и полупрофессионалов, так и людей, которые считают себя профессионалами, чтобы они за неделю сняли свой короткометражный фильм, получив задание. Это как бы нестандартный, как вы поняли, нестандартный кинофестиваль, у него есть определенный формат. И помимо как бы самого сути фестиваля, с этим событием связано еще и несколько других мероприятий, образовательных и просто интересных сами по себе. Я думаю, про порядок ты можешь... Ну, мы сейчас да. можем поставить ролик и чуть-чуть вас сейчас поинтриговать и сказать, что довольно интересно будет в самом конце. А после того, как вы посмотрите ролик, мы скажем, когда же все это будет и где это будет происходить. Да? Угу. Привет, Херсон. Майя самое время снимать кино. Встречаемся 19 числа. Приходите. Будет интересно. Задержка. Несмотря на задержку по звуку, это действительно был Георгий Делиев, наш гость в этом году. Как вы догадались, гость у нас в этом году покруче, чем в прошлом году. В прошлом году у нас был начинающий режиссер Дмитрий Захаревич, который привез свой первый фильм, а здесь вы уже практически звезда украинского масштаба. Человек, которого знают, вы все, наверное, знаете по такому телесериалу, телепроекту, как «Маски-шоу», который на самом деле, если его пересмотреть сейчас, выглядит довольно-таки интересно и неожиданно. Плюс он режиссер короткометражного кино, он сам со свои деньги снял несколько короткометражек, снимался в одной из ролей у известного украинского режиссера Ренаты Литвиновой, Кирю ой, господи, Кира Муратовой. Я, я, я путаю их, да эти имена, да, Кира Муратовой. И сейчас господин Делиев собирает на свой первый полнометражный фильм собирает деньги и, разумеется, он приедет к нам, чтобы поделиться своим опытом, показать свои э, ранние работы и, в общем -то... Рассказать о своих экспериментах э, с театром, с кино и так далее. -то. То есть, это будет действительно интересная встреча, которую мы проведем в, в воскресенье, 15 мая, в 14.00 в конгресс-клубе. Она будет происходить. Ну да, по поводу самого Делиева, почему мы как бы именно к нему обратились, потому что очень хотелось перевести в Херсон одновременно звезду и одновременно человек, который может быть полезен для начинающих киношников. Но как бы звезд и режиссеров у нас в Украине как бы немного, да, кого вы можете назвать по имени режиссера, которого все знают, да, ну Можете кого-то? Не, не можете. Я тоже, наверное, не могу. Ну, того, же, что что <laughs> не снял, как? -то. Того, же, что не снял, да. <смех> <смех> я тоже, я, ну понятно, что мы можем, у нас работа такая, но для большинства херсонцев, обычных херсонцев, все эти имена, они ничего не скажем, да? Даже то, что что не снял, кто, а, кто, что, что это такое. А, да, а тут как бы человек, которого, в принципе, все знают, и при этом у него опыт именно работы с не профессиональным, а с полулюбительским, полуаматорским кино. И это очень важно для наших начинающих режиссеров почувствовать, что вот такие люди, такие как бы люди с именем тоже могут пробовали себя в, в, ну, в том, в таком кино, которое они сами могут, наши хипонские товарищи, японские режиссеры могут сделать. Кстати, извини, перебью, да. если вам интересно посмотреть на делиево в реальном любительском фильме, полнометражном. Не скажу, не вспомню сейчас автора и режиссера, но очень легко найти. Это одна из экранизаций 12 стульев», где Делиев играет главную роль. как, он это делает, это другой вопрос, но смотреть этот фильм достаточно забавно. То есть это абсолютно любительский фильм, правда, снятый зарубежными кинематографистами, но с нашими актерами. Вот как все. Ну и две режиссерские короткометражки самого Делиева, они называются «Рокер» и «Выстрел». Расстрел, можно? Расстрел. расстрел. Их можно спокойно найти на Ютубе, посмотреть. Самое смешное, что мы с этими короткими познакомились. Вот мы с Владимиром мы ездили на фестиваль Кинофронта. Это киевский фестиваль, бывший киевский фестиваль трэша и жанрового кино. Это фестиваль такой, ну, самый дурацкий фестиваль, который вообще можно было представить себе. А вот еще один из наших организаторов пришел. А, тоже. А, Все да. Так и да. Один из самых дурацких кинофестивалей, который был в Украине, к сожалению, он прекратил существование. Как бы и мы туда возили фильмы, и там же в программе были фильмы э, Делива. Так что так, гости действительно классные, интересные. <coughs> а, я думаю, не только как бы, тем, кто хочет заниматься кино, но mm -hmm. а просто людям можно будет посетить эту творческую встречу. По поводу всей остальной программы. У нас появилось да, еще одно новшество в этом году, которое называется «Кинопробы». Для чего оно нужно и что оно из себя будет представлять? В прошлом году мы столкнулись с проблемой, что многие режиссеры, которые заявились, что они хотят участвовать в фестивале, они не имеют актеров. И даже несколько фильмов были не сняты просто потому, что не смогли люди найти актеров. Чтобы решить эту проблему, мы решили устроить «Кинопробу» которая будет открыта для вообще, для всех желающих, люди могут прийти, показать свои актерские таланты, мы их запишем, войдем в этот большой архивчик, и режиссеры, участники фестиваля смогут выбрать себе актеров, которые сыграют у них главные или второстепенные роли. Это тоже будет одно из центральных событий. Ну, уже у нас был уже опыт проведения кинопроб, маленькие, но само по себе это очень здорово, потому что совершенно неожиданные люди туда приходят. Потому что желание сниматься в кино, оно как бы у всех, у всех есть, и без него никуда. Да, значит, я сейчас могу либо озвучить, либо попросить хозяев этого хорошего заведения вывести на экран расписание наших мероприятий. Сайт kinodjem.org но no, джам no, через Trump. через эй yeah. через без д по-моему да без д юч Пока без БСА, который включен нашего пост Окей, да. Ну я, в принципе, сейчас озвучу, чтобы вы представляли, когда что будет происходить и где. Значит, торжественное открытие, жеребьевка, регистрация команд, напутствие. У нас будет происходить 14 мая в субботу, в 10 часов утра в малом зале Херсонского музучилища. Это Ушакова 39, кажется. В принципе, вы все знаете, где это находится. Это найти очень просто. А второй или третий Третий. Ну, это там, где у нас была презентация молодежных а, В тот же день, 14 числа, 14 мая, в 14.00 по адресу Краснофлотская, ныне Богородицкая, 20, Офис 3 у нас пройдет мастер-класс Елены Поповой, актерский uh -huh. И там же в 16.00 Устин проведет свой мастер-класс, о том, что же наконец-то все-таки игровой предмет, как его использовать. И так далее. Ну, на самом деле, да. Так как задание очень часто у нас игнорируется, этот весь мастер-класс будет просвещен толкованию, заданий, и то как бы на более таком глубоком киношном уровне, что-то по поводу жанров, по поводу, да, по поводу ситуаций, откуда они, у них растут ноги, и по поводу игрового предмета, его роли, это как бы наши традиционные условия, но на самом деле мастер-класс будет именно... оба мастер-класса, они будут достаточно интересные, так что, опять же, они полностью открыты для всех, не только для тех, кто будет участвовать, вообще для всех, можете приходить, получить немножечко бесплатных, прикольных, интересных знаний. Да, значит, на следующий день, 15 числа, там же, на Богородицкой, 20, в 10 часов мы проведем кинопробы. Туда будут приглашаться как режиссеры зарегистрировавшихся команд, так и вообще все желающие попробовать себя в качестве актера. Ну, то есть Ре режиссеры, режиссеры отбирают актеры. себе актеров, актеры показывают свои ну, таланты. Да, есть, таланты, типажи и так далее. 15 же числа, как уже говорилось, в 14.00 в Конгресс-холле, это бывшая советская, ныне Ярослава Мудрого, 7, здание из рук в руки редакции. На втором этаже мы проведем творческую встречу с Георгием Дели. До 22 числа 12.00 у нас дедлайн приема фильмов. То есть мы их собираем не массовое мероприятие, но просто мы его озвучиваем. Мы собираем фильмы, формируем программу а, показа. И 23 числа в понедельник а, в мультиплексе на фабрике в 17.00 мы показываем все работы и награждаем наших победителей. То есть, в принципе, вот э, те, те все основные мероприятия, которые у нас пройдут э, в течение вот, этой, вот этих вот дней с 14 по 23 мая в этом году. Еще про одно новшество. Mm -hmm. У нас есть новшество, которое мы забыли рассказать. Это, ну то есть, вы, вы в курсе, да, что мы не первый раз это проводим, и каждый раз возникает <как> некоторое несовпадение уровней Качество фильма, да, есть совсем любители, которые первый раз в жизни берут в руку камеру. Есть люди, которые уже какой-то опыт имеют, и есть совсем профессионалы с фестивальной историей, которые там регулярно участвуют у нас там в наших мероприятиях, которые у них есть качественное, хорошее оборудование, то есть, ну, почти профи, да, и э, всегда как бы возникал вопрос, да как их вот эти все люди могут конкурировать между собой, типа как бы это не очень справедливо, да. В этом году мы стараемся решить эту проблему, э, насколько это возможно, и проводим такой эксперимент, мы делаем лиги. Э, лига будет три. Первая лига юниоров, лига для, для детей и для тех, кто первый раз в жизни держит камеру, детей до 16 лет. Вторая лига – это полупрофессионалы, семипро. Семипро, да. полупрофессионалы. Для тех, кто уже как бы снимает, уже как бы умеет что-то делать, но при этом ну, звезд с неба, как говорится, не хватает. Да? И высшая лига уже для тех, для самозваных профессионалов, для тех, кто считает себя, ну я говорю самозваных, потому как, что тех так. потому что есть человек может решить, я профессионал, поэтому я буду участвовать в высшей лиге, Неважно, насколько он профессионал или нет, это решение человека, то есть к чему он себя, как он себя идентифицирует в данном случае, так что если уж вы решили, что я высшая лига, то ну Будьте добры, соответствуйте уровню и знайте, что вы будете равняться с теми, кто этому уровню действительно соответствует. Кроме того, нужно добавить, что у Лиги профессионалов будет самое сложное задание. Поэтому все те, кто... А задание должны будут отличаться, да, конечно. То есть, не а в, слишком, чем... Но в чем да. и суть? В том, что те, кто начинают, они делают более простое задание, те, кто... Продолжают. Считают, что заканчивают, они делают э, самое сложное задание. Ну и соответственно, те, кто посередине, они делают что-то среднее, сколько, по, по легкости. Сколько потом будет в итоге победителей или номинаций, если у вас три лиги? В каждой лиге будет, будет определен свой победитель. Да. Я, да. Единственный нюанс, в лиге профессионалов она будет оцениваться только жюри. А в том, ну, при зрительских ты... будет отдельно. Да, да. при симпатиях будет отдельно, но те, кто участвует в профессиональной лиге, они на него могут, как бы, наверное, вряд ли рассчитывать. Ну, смотрите, тут как бы все очень зависит от того, на самом деле, мы будем смотреть от того, сколько человек продадутся, в какую лигу. И потому сколько, что. Сколько снимут, главное. И сколько снимут. Потому что мы сейчас можем сказать, будет вот так. А потом мы на... по итогу получаем, что у нас в детской там, в лиге юниоров одна команда, да, или две команды, а в высшей лиге у нас. 150 команд, а средней лиги вообще нет. То есть это это эксперимент. Поэтому мы пока сказать, как точно будут эти правила и как потом будут располагаться призовые места и победители, и сказать вот что будет вот так точно вот прямо сейчас, я бы наверное не, ну, не пожалуй, отважился. Пожалуй да. То есть это просто смелый эксперимент, просто попытка подстегнуть тех, кто снимает средний снимать лучше, и тех, кто снимает хорошо, не баловаться, а снять действительно хорошо. Вот, как... Да. Вот тут Андрей важную деталь отметил, что очень часто те, которые считаются профессионалами, приходят на этот фестиваль типа там развлекаться, снять какую-то дурочку какую-то. И делают это на коленке, делают это так, а нам все-таки важно, чтобы Киноджем, помимо всего прочего, еще и давал продукт. Чтобы были фильмы, которые можно было бы, там, когда, когда вот я езжу по разным ивентам и рассказываю про Киноджем, про то, чем мы занимаемся, мне говорят, а покажи работы, да, какие уровни работы. И я когда... Я начинаю читать за так они есть классные да. <с000ٌ работы <"Кор hopping. Somehow> вот вот а показать как бы часто бывает ну, действительно нечего а мы все-таки хотим чтобы не просто это было так развлекуха и веселуха а еще и какой-то продукт качественный стал появляться плюс здоровая конкуренция она в принципе никогда, никогда никому не выйдет. <с000> при зрительских симпатий будет один на все лиги или по одному в каждом. Пока что так. Пока что да. Может что-то измениться? Э -э, мы, мы, мы будем <сíns> знать, <сíns> одно мы все на 100% будем знать после, после регистрации команды. А ну, откуда можно будет просто оттолкнуться? Это все. Регистрация будет да, предварительно. Регистрация, как обычно, сейчас на сайте из форма регистрации можно предварительно зарегистрироваться, можно. можно прийти на открытое и зарегистрироваться прямо там. То есть, и найди себе да, команду да. прямо там, как это часто, это часто А будут участники из других городов? Мы надеемся. Ну, то есть мы не можем сейчас сказать они будут. Мы рассылаем да, нашим мы... знакомым информацию, и если они решат, что да, нам интересно поучаствовать, они поучаствуют. Но пока сказать да, точно у нас будет столько-то, столько-то иностранцев, учитывая, что проект только сегодня буквально официально стартовал, как бы ну пока еще трудно. Mm -hmm. То есть у нас до открытия, считайте. Пройдет две недели, и в принципе, ну, мы в любом случае поделимся информацией, как у нас будет протекает регистрация, как сколько команд уже у нас есть. Ну, теоретически или там потенциально, как, как будет получаться. А в жюри вы будете или вы будете еще кого-то привлекать? Нет, мы в жюри не будем принципиально, yes. а, потому что ну, мы не хотим потом обвинений в каких-то подтасовках результатов, это будет абсолютно... Ну, не зависящие от Минимум проблемы. мы будем предвзяты а, в этой мы, будем, мы, будем, мы будем, предвзяты в другой ситуации. Мы все-таки решили в этом году построже обойтись с нарушителями правил. И а, как минимум те фильмы, которые используют чужую музыку, вывести вне конкурса. Скорее всего, это все-таки будет. Но это, все, это максимум, на что мы способны. То есть просто следить за в соответствии правилам. Ну, ну, я надеюсь, что в этом году это будет жестче. А по поводу жюри традиционно будут интересные э, представители культурной жизни Херсона, а культурные арт-критики. Арт незаменимые арт-критики обязательно будут, которых так любят у нас все. А, а как же, как же? Без, от которых мы много да, каждый раз выслушиваем. Это прекрасно, на самом деле. Это лучшие люди это в критике, которые, которые не боятся сказать правду. Да? Я тоже очень всегда мечтаю побыть в жюри фестиваля подобного, потому что ну, я злой, и все это знают. И, ну, ну, как бы, да, вот этот момент предвзятости, что все-таки это же наш фестиваль, как, как мы можем еще и судить сами. Поэтому не, не буду, не буду я судить. И в том году не Я и в том году не судил, да, мы никогда не кстати, судили. Кстати, да, мы в том, в том году не судили вообще В том году было хорошее, качественное жюри. И очень разнопарное, кстати. Очень разнопарное. То есть каждый со своими критериями подходил. Кого-то сейчас уже жюри можно назвать? А, пока нет. Пока нет. А призы какие-то? Да? Призы будут, но это опять-таки тоже будет интрига. В году напомните, что было там в призах? карта памяти, набор отражателей и билеты в кино, и а, путев, путевка, школьный. которую здесь даже есть присутствует человек, которому она досталась. Кому? Ну, это был <связь>